Давайте будем взаимодействовать. Обязательно. Это в первую очередь. я надеюсь, что будет какое-то взаимное понимание с обеих сторон. Мы хотим послушать. я вчера, как бы, была группа инициативная, да? С числа продовольствия. Я как бы свое мнение высказал. Хотелось бы, чтобы вы сегодня пришли и сказали свое мнение. Если вас что-то не устраивает, вы не хотите... Так объявите, что? Почему это все втихаря? Объявите и будем говорить, что не устраивает. Директор нас не устраивает. А мы сейчас что стоим? Нас не устраивает, раз мы сюда пришли. А кто ваш Назовите.

они, может перезвонят, может подъедут я еще не <плосит> знаю я вчера нет, не знал девочки, вот тут что я так... <плосит> в крайнем мере слышал одни сплетни я извиняюсь, какие-то толпы, кто-то где-то что-то сказал был... конкретно, <плосит> конкретно вы ко мне заходили мы слышали чисто Мы вчера зашли, да. Нам сказали, что не подходите, выбирайте прессованную группу. Да, это будет рекомендованная цена, да? А вы же понимаете, мы шумные люди, все прекрасно понимают. она не может два раза подниматься, если не сидела. Кто поднял? Покажите мне хоть один листочек бумаги, где я своей подписью приказал поднять тариф. Вот назад Где? Где? Вчера Мы с вами просто общаемся, как цивилизованные люди. Идет просто диалог. Волей того! Где коллектив дня этого собрания? Где вопросы? Вы сейчас поперек палки ведете себя, извините, не как никак рынка... ...не как единица, которая отмечает... ...не как директор... ...не с перегона представитель! Не как директор... ...а ведете себя, понимаете, как... ...ну, не совсем корректно вообще. Вы должны выйти и сказать, вот на час было назначено собрание... Где Возаимы... раз... было назначено Вами все говорили про зуба дошелый! Я вот директор завод у меня там Я хочу сказать, что у нас ряд вот таких вопросов, которые я хочу перед вами поставить. Первый вопрос, второй вопрос, третий. Давайте будем голосовать. А вы встали, вы не слышали, вы, наверное, в на Херсоне были, да? Нет, я была здесь. Потому что я такое не говорила. Мы сегодня я такого не, не говорили. И, и вчера быть? я такой же тоже не говорила. Хорошо, вчера вышла у него Павлова и все трактует. Вы так тут со своей колокольней и видите совсем все вещи. Покажите на камеру большую. Озвучите на цивилизацию. В итоге в этот случай. Где мы там делаем? Вы крышу, вы говорите, это цивилизация. Ну вам удобно сейчас стоять? Нет. Холодно, сквозь няк. Вода так за самой люди.

коммерческой деятельность на территории нашего города. Я официально заявляю, что на кооперативный на котором мы сейчас находимся, на протяжении последних трех лет ни копейки денег не вносит в бюджет нашего города. Красноречивая фраза. Куда идет? А земля-то чья?